Путина подстрекает Украину. В США растут кокосы, там живут америкосы. И суют повсюду рыло эти наглые дебилы. И Европа обнаглела, всех пугает то и дело. Тупо санкции включает, за базар не отвечает. Нам насрать на эту драму европейского гей-хлама. На себя бы посмотрели, бородатые мамзели. Разберемся без сопливых, жадных, хитрых и блудливых. Не понять уродов сути, винтель газовый закрутим. Все фашистские министры, бургомистры и нацисты тупо бьются за портфели. Не на шутку озверели. Президент вмешался мутный, олигарх сиюминутный. Наделили властью Петю, будет он за все в ответе. Командир ментов Аваков в раде лает, как собака. Утопил. В крови станицы погибают украинцы, и боксер, и тетя Юля свой народ давно нагнули. И ругаются небрежно, делят суки незалежно. Ну, такая маленькая зарисовка на тему Украины. Вот, а сейчас я прочитаю совершенно другое стихотворение, которое очень такое, оно как история целая. Я надеюсь, что хватит духу и у меня ее до конца дочитать, и у вас дослушать. Но это такая, может быть, сказочка, что ли, не знаю. Называется она «От колхоза до Голливуда». Я ее тоже никогда не читал, вообще ни разу. Попробую не сбиться. Я с детства был неадекватом. Со мной какая-то фигня. Велосипеды, самокаты во снах не торкали меня. Не получается что-то у меня. Следующий. Нет, нет, я хочу его прочитать все-таки. Вот это хочется еще прочитать. Но тогда пропусти, что не помнишь, дай следующий. Я с детства был неадекватом. Попытка номер два. Со мной какая-то фигня. Велосипеды, самокаты во снах не торкали меня. Я хорошо учился в школе и не братался со шпаной. Мне часто трактор снился в поле с пердящей выхлопной трубой. И хоть родился не дебилом, не лез в ГИМО и МГУ, я вырос юношей нехилым, работал в поле и хлеву. Я не был падким на награды, стать бизнесменом не хотел и всю российскую эстраду на гениталиях вертел. Я часто думал о колхозах, где на полях блестит жневье, где сельских будней смех и слезы, вот в чем призвание мое. И подогнали мне подарок на день рождения кореша. С ковшом огромный трактор старый чадил соляркой не спеша. Я как-то топал по утрянке забрать железного коня, но на парковочной стоянке сюрприз заветный ждал меня. На месте трактора вальяжно блестел на солнце Мерседес и посигналил мне отважно. И взмыли птицы до небес. Я был похож на идиота, и сердце ёкнуло в груди, когда сказал мне с неба кто-то: «Садись давай и заводи». Я испугался не по-детски, но любопытство вверх взяло, и я потрогал руль немецкий, счастливой жопой сел в седло. На самом деле трактор века гипнозом сильным обладал и мог любому человеку навеять нужный идеал. Ну и ценя свою породу и чтя технический прогресс, внушил любимому народу, что он машина Мерседес. Катал я тёлочек беспечных, со всей элитой был на «ты», и на дорогах бесконечных мне отдавали честь менты. Однажды Мерседес ковшовый поймал какой-то странный глюк, и в трактор старенький дешевый стал превращаться лучший друг. И как назло, когда не надо, случалась эта суета, когда слюнявили помадой мне тёлки ниже живота. Продолжай, продолжай, продолжай! Продолжай, что дальше? И умудрялись папарацци меня заснять в такой момент, когда решал он превращаться, чтоб сделать прессе комплимент. И стал я сексапильным мачо, попал в кино, в телеэкран. Я тёлок в тракторе херачу, медийный, правильный пацан. И все фейсбучные путаны хотят отдаться мне в ковше. Ведь превращает трактор странный себя то в Бентли, то в Порше. И я не против, что так вышло. Я
что я освоил новый труд. Прощай, колхоз, большое дышло. Я улетаю в Голливуд. Спасибо. Вымочил. Ну, много слишком, да. Я думал, ты скажешь, колхоз большое днище. Нет. А ты так красиво. Нет, как в песне в известной было. Молодец. Вот, ладно, быстро двигаемся дальше.